Доброе утро. Вернее, уже день, можно так сказать, 10 часов дня. Хотя мы уже 3 часа не спим, но все ждали комфортную температуру. Сегодня ночью было минус 43 градуса. И теперь вот солнышко поднялось. 30 градусов. Дождались 30 градусов. Потому что с раннего утра ехать такой мороз некомфортно, скажем так. Санек вон утреннюю зарядку решил провести. Мы уже успели позавтракать. Сегодня завтрак у нас был с макарошек, с котлет. Даже доширак заваривали с охотки. Опа, уже 29,4. Нормально. Это уже нормально. Это уже можно идти на речку и рыбачить. Сегодня у нас крайний день. 4-й день, да, у нас получается? Я уже потерялся во днях нашего пребывания. А что минимум-максимум не посмотрел? В этом... А, точно, минимум-максимум. Сейчас посмотрим, сколько у нас было ночью. И ночью у нас было... Так, это максимум. Минус 28, самое теплое было. Минус 42,8. Самое холодное было. Как-то вот так. Вот такие у нас вот температуры. Вот такая у нас на этот раз экстремальная рыбалочка получается. Ну, ничего, сейчас на речку поедем в новые необловленные места, где в этом году еще нас не было. И посмотрим, что нам скажут, что нам покажут, чем нас порадуют. Новые места. К бою готовы? Не совсем. Не совсем. Ну, мы почти уже готовы. Так. А что, я пойду, что? Потихонечку, да? А Едешь? подожди, что мерзнуть-то? А что, я здесь попробую поблизости. Ладно, все, друзья, встречаемся на реке. Давай пробуем. После 43 градусов. 43 градусов. Один не убежит. 4 или 5, да? 5-го раза, да, вроде бы. Нормально. Это старый карбюратор, да? О, погодка-то замечательная. Красотень. Смотри, как ветер меняется. Только что туда дым был. Ну, сюда. крутит, ну. Обалденная красота, да? Так, пилу надо взять. А ну да, может быть, завалы будут. Не оставь место, поедет. Сейчас надо это проволочки завязать, наверное, чтобы снег не заходил. Ну все, Мухтар готов к бою и на речку. Дембельский аккорд. Камеру оставляем здесь, потому что на эту камеру там мало что поснимаешь уже. Солнце греет, да. Хоть ветра поменьше. След есть, да? Короче, езжай по следу, все, да и все.
Что, пятишку, наверное, возьмем или все бензин, все катать будем? Поехали. Нужно примерно ехать-то. За завал. Завал недалеко тут. За завал едем, да? Да. Следы глухаря были. Спал прямо на речке. Вот и завал. Такие вот завалы. Тут обычно все открыто бывает. Морозами схватило. Не стучи только. Там-то замерзло все. Блять, нырять-то неохота в такой мороз, блядь. Тут наоборот, где вот проваленные, сейчас там лед толще. Надо бояться снежных мест. Зато его промоют сейчас махом. Которые открытые, Как потеплеет, сразу промоют. быстрее промоет там, где снег лежит. А эти места промерзли нафиг все. Тут перекат, да. Тут все открыто весной. Ну, главное не провалиться. Такой мороз, если провалишься, будет чипа, сразу буран будет оставлять. Не будем о печальном. Вот. Свежий. Свежий след лося. Вот он. Вот. Натоптали их. Не всех еще волки съели. Вон. Целые тропы. Вон, находили. Вон. Исхожено. Замороженная камера, так.
Первые пробуренные лунки. Лед двухслойный. Ну, это хорошо. Если бы не эти морозы, сейчас было здесь на леде, ого-го. Ну, Господи благословен Брут. Давай, первая лунка. Дай нам крупного хариуса. Хотя бы полкилошку. Всегда первая лунка — это большая надежда. Но бешеных ударов сразу не последовало. Видать, будет все то же самое, что и вчера. Ну что, друзья, пока тишина, рыбачим где-то уже полчаса. Обурено вон 3, 4, 7, 8, около 20 лунок. Ни одной поклевки. В общем, рыбачим, любуемся природой. Вон все исхожено лосиками. Вон, истоптали. Я, кстати, уже давно слышал вот что-то кот. Я думал, глухарка где-то. В общем, наблюдаю такую картину. Где-то слышал сначала вот оттуда. Взлетела птица, ну глухарь. Потом смотрю, перелетел речку и слышал, сел где-то здесь, в лесу. Я слышал, я видел, это был глухарь, и слышал, где-то он сидел недалеко. Охота у нас пока еще до конца февраля открыта. Путевочка у меня, лицензия на глухаря имеется. Даже на 3, наверное. Так и не использовал в этом году. В общем, достал оружие. И сейчас попробую подойти. Если получится добыть, это будет хорошо. Ну нет, так нет. Значит, ему повезло. Поехали, попробуем. Врагу не сдается наш гордый варяг. На удочках тишина. Без масхалата вообще-то навряд ли подпустит. Но попробуем. Где-то здесь он сел. Вот он. Блин, не успел. Не успел. Было бы ружье, я бы, конечно, выстрелил в лед. Метров 70 сидел. Но на этот раз ему повезло больше. Дальше я за ним не пойду по сугробам. Не судьба. Красивый глухаришка. Главное, заметили друг друга в одно время. Я его заметил, и он заметил меня. Но, видать, уже старый, опытный глухарь ушел.
Ну и бог с ним. Значит, не мой. Радует, конечно, радует глаз, что в наших лесах еще ходят лосики, летают глухари. Это очень хорошо. Немножко, не знаю, видно было вам, не видно. Но глухарь был, я его видел. Такое немножко развлечение небольшое получили. Капельку адреналина хапнули. Немножко восторга от момента охоты. Мне не хватило буквально 1 секунды, чтобы прицелиться. Я повторюсь, было бы у меня не карабин, а ружье, можно было бы, хотя далековато было для ружья-то. А так на взлете можно было, конечно, попробовать, но не надо. Улетел, значит улетел. Мороз даже не думает падать. Улетел! Сидел, я его заметил даже. В одно время заметили друг друга, я прицелиться не успел. Ну, наконец-то. Серега с Санькой ушли уже за поворот. Я все, пошел в другую сторону буриться. Одну лунку пробурю, пробую дальше. Вот, наконец-то первая поклевка. Вот он. Не крупный, но долгожданный. Есть, начало есть. Одеваем камеру на лоб. Тут два варианта. Или его нету, или он совсем не хотел кушать, потому что это тоже еле тюк-тюк-тюк. Еле-еле, А2. Подсек, вроде еще поклевка была. О, есть, друзья, вот. Есть, давай. Вот. Ну, ёшкин кот. За лед зацепился. О, Васек. Ты Васек. Иди обратно. Иди, Васек. Иди. Ты нам не нужен. С одной стороны хорошо, когда нимфа висит. Как бы шансы на поклевки увеличиваются. Бывает то, что берет именно нимфу. Но вот как сейчас вот в этом случае может нимфой зацепиться об лед и срывается. И потом на узле, где привязана нимфа, часть бывает, когда на нижнюю попадает крупный харис. Вчера также было. Рвется леска на узлу. Вчера вот 2 раза уже. А нет, на узле вчера 1 раз, позавчера 2. Все. 2 поклевки. Ну, хоть что-то уже шевельнулось. Уже есть надежда. И кровит. Вон, жабры все в крови стали. Значит, что-то с давлением тоже им. Что-то им там не нравится в воде. Оп, есть. Опа, есть. Вот он, красавец. 2. Этот уже покрасивее. Вот он. И ловлю я вон на мормышку от Славика. Подарок Славика. Вот такая вот интересная мормышечка. Тяжеленькая. Красненькая. Вот с такими глазками. Славик, спасибо тебе за мормышку. Духарю она уже поймала. И одного Васька. Васька отпустили. А пацанам крикнуть: Серега! Клюет, нет! Я 2 поймал!
там тишина. Ну, давай еще. Этот бодренько ударил. Так что надо сюда поближе эти удочки тоже переставить. Сейчас схожу. Тут лед тоньше, видать, течение типа переката, наверное, здесь. Где-то сантиметров 40 лед. Так-то уже сантиметров 80 везде. Вот. Вот мы и обрыбились. Вон такой раз и вот такой два. Инскадан. Сейчас пойду те удочки принесу сюда поближе и пойду буриться дальше. Оббурю вот до поворота здесь. Прошлый год нет-нет, да, были поклевки. А где-то здесь даже крупненького такого взял. Все, пока выключаемся. Так, друзья, у нас еще один горюзишка. Вот он. Опять на этой же лунке. Еле-еле поклевывает. В общем, пошел гулять с удочкой по старым лункам. Ну, по пробуренным, думаю, проверю. Заметил, что кивок еле-еле поклевывает. Поиграл, кое-как выцеганил. И после этого еще была еле заметная поклевка. Вот так, как сиг. Вот еле-еле, вот так еле-еле клюет. Нету аппетита у них. Вот чем и объясняется вот это все отсутствие поклевок. Просто что-то некомфортно ему. Вроде и погода стоит морозная. Высокое давление, видать, слишком высокое давление тоже не очень хорошо сказывается на активности рыбы. Еле-еле заметные поклевки. Так вот. Успел подсечь. Вот я. Вот тот покрупнее, который вроде нормально взял. Не хотят. Ну ничего, подождем. Может быть, будет часик-два активности. Бывает и так, что целый день не клюет, а потом бам-бам-бам. Вот он. О, видите? Видали? Еле заметные поклевки. О. Ну, это разве поклевки? Ну, хоть начал показывать. Это уже вообще, мы сколько лунок прошли. Не может быть, чтобы здесь не было. Место-то хорошее. Теперь понятно. Камеру забыл опять взять. С камерой бы. Да, камера тоже может и не показать. Он может быть в стороне. Харю стоит. Это чтобы увидеть его, надо прямо попасть на него. Ого. Это фигня какая-то. Или мелкий, или что. Хотя вот этот тоже так клевал. Давай по дну постучать. Не хочет. Не хочешь, как хочешь. Ладно. Пойдем дальше. Бурить, искать. Может быть, найдем холодного, говорю, голодного хариуса. Сегодня ветра нет, хоть комфортнее. Минус 30 без ветра еще можно. Вот вчера ветерок был, я насквозь продрог. Но надо постоянно буриться, если не буриться, тоже холодно. Пока двигаешься, ходишь от лунки к лунке, буришься нормально. Так что до первых поклевок, надеюсь, они будут. Ну что, день
в разгаре, можно так сказать, даже почти что подходит к концу, но солнце еще высоко. Он да, приехал к Сереге, Серега говорит, 50 лунок, говорит, пробурил, ни одной поклевки не видел, да? Санек поехал дальше. У меня хоть 3 штуки да есть. Я от нуля ушел. Сейчас попробую пройтись. Взял вот леску потоньше, где-то, наверное, 0,14 с одиночной мормышкой. Попробую, может быть, на нее что клюнет. Потому что там вот третьего, когда я поймал, на крупную, и леска 3D была, вообще не было поклевок. А на этих вот чуть-чуть тюк-тюк-тюк были поклевки. Еле, еле, я не знаю, что не так этой рыбе. Но что-то не так, это точно. Вон. Места, в принципе, хорошие. В прошлые годы бывало поклевки здесь. Нет, да. Вот здесь вот прошлый год даже я при всем бесклевье ловил штук 7. Так что беру удочку и попробую пройтись по Серегиным лункам. То, что пробурил своей мормышкой, может, что клюнет. Пока тишина. Совсем тишина. Вот такой А не зря говорят, что рыбаку хорошо, рыбе плохо. Ой, ну да. Погода такая хорошая, да? Ну да. Ну как хорошая. Теплее бы я бы согласился на минус 20 хотя бы, а не минус 30, блин. Вроде солнышко светит, даже вот так вот лицом и чувствую, что оно даже немного как бы пригревает. А стоит отвернуться, и все, труба. Вон, да и видно, наверное. Не жарко, я скажу вам так, не жарко. Ну, как бы то ни было, все равно вот так вот здорово. Все равно хорошо, да, Серега? Классно. Даже если не клюет. Ну, были бы поклевки, было бы вообще круто. Надеюсь, они будут. Все будет. Ты тоже надеешься, что они будут? Так что надежда умирает последней. Что вам сказать? Сказать-то нечего, показать нечего. Камера целый день была в ожидании поклевок. Экономили энергию, думали, сейчас будут поклевки, мы заснимем. Бесполезняк. Серега даже сегодня не обрыбился. Даже поклевки не видел. Даже поклевки не видел. Столько вязов. Санек обрыбился, одного хорюска поймал. И у меня вот те 3, что были, и все. Вон весь наш сегодняшний улов. Вот это первый красавец. Или второй, не помню уже. Второй вроде бы. И 2 других. Вон у Санька еще один. 4 хорюска на 3. Весь сегодняшний улов. Вот на это место опять приехали. Рыба показала, что есть кивок. Вот так 2 раза тынь-тынь. И что бы я ни делал, больше не тынь-тынь. Посоветовались и решили до темноты не рыбачить, не терять времени, потому что сейчас хоть более-менее 30 градусов, потом опять будет 35 и холоднее еще. В общем, решили выезжать. Выезжаем до избы. В избушке растопим печь, согреемся, покушаем. Сегодня нас ждет еще обратная дорога. Сколько у нас стало? 35, да, вчера считали общее? 30, 35,4, 30, 39 штучек за 4 дня. Не густо, не густо. Ну давай. Истребить рыбу не получилось, да? Да. Кончили всю речку, кончили. Кислород пустили, зато точно. То есть, столько лунок. Все, Санек, все, Тимба. Юмба-юмба. Ну, лосик опять ходил свеженьким. Пойдем глянем хоть. Лосиный след хоть покажу. Вон, вся река исхожена. Солнце светит, но не греет. Вон еще свежак. А, нет, не совсем свежий, но не такой старый.
грустно, печально. Ну что делать? Все равно кайф мы от рыбалки получили. Отдохнули. Сегодня домой. Сегодня 23 февраля. Всех с праздником, мужиков. Поехали-ка домой. Хватит. Хорошего помаленьку. Готов? Готов? О, поехали. И я готов. Пойдемте, я там рыбу раскидал. Поделим. Кому какая кучка. На, Санек, поснимай ты. Все уже там снимаю. Примерно одинаково. За 4 дня-то и собралось что-то там. Что-то там прибавил, что ли? Убавил наоборот. Прибавлено было? Но все было прибавлено. Получилось 3 такие кучки. Нормально, видишь, с одной стороны не пусто же. Иди, Серега, покричишь. А? Серега, говорю, иди покричишь. Так, Серега, подойди спиной. Я буду пальцем указывать на кучку, ты будешь говорить, кому эта кучка. Так, ну поехали. Кому эта кучка? Калине. Калине. Эта кучка кому? Мне. Это тебе. Эта кучка мне, получается, осталась. Вот, все поровну. Кому как там, ну плюс-минус там, может 20-200 грамм, в принципе, я раскидал одинаково. Плюс-минус 20 харюзов. Нормально. Главное, мне красавец мой вот этот большой достался. Малосолочка семье обеспечена. Вот такой большой достался. И Сережке достался. Нет, Ой, это- Генычу нет, достался. это- Такой же. Это моя, да? А это твоя. Да, Мне крупные не нужны, они мне вкусные. эта кучка еще больше получилась. А потому что Я знал. Ну вот и все, собираемся. Градусник брать, оставлять электронный. Не, Нет, градусник забери. бери. Кто знает, как жизнь сложится. Видишь? А, может палатку еще где-то надо, да. Да-да-да. Будем оставлять на как. Все, собираемся, сматываем удочки. Вернее, мы уже их смотали. И держим путь домой. Сколько там, 30 уже, да? Ну, в принципе, 30 и было, 29-30. Сейчас будет все холодать, холодать, холодать. Солнышко село за горизонт. И будем прощаться с этой красотой. Луна уже вышла. Солнце не успело сесть, луна уже вышла. Как бы было не печально, но нас ждут дома. С праздником! 23 февраля. Целый пакет хариуса. Круто. Все, давай, всем пока. Ну что, друзья, как-то вот так вот я выгляжу. Укутанный, все готово. Пока собирались, уже начало на улице вон темнеть. Скоро будет темно. Выезжаем, вон. Опять мороз давит. Хочу вам показать, вон, где мы спали. Сейчас матрасы убрали. Даже вон не оттаяло. Прямо здесь во льду и спали. Оставили запас сухих дров на растопку, сырая береза, береста, спички, зажигалки. Все есть, чтобы быстро растопить печку. Оставили также водичку, потому что здесь река очень далеко. Если кто-то приедет ночью, вон запас воды. Затопят печку, растопят водички и будет вода. Чайники опрокинули, посуду помыли, везде чистота и порядок. Спасибо, избушечка, за гостеприимство и до свидания. Что, немного приоткроем, да? Ну да, чтобы вытяжку было. Немного такой щели оставляем и подпираем, чтобы проветрилось. Вот так вот.
плотно не закрываем. Это для вентиляции. Если было отдушина, еще открыли бы отдушина. Ну все, до свидания, до новых встреч. Вон еще запас сырых дров, береза и запас сухих дров. На 3-4 дня вполне хватит. И столько вон барахла. Везем назад. Да, бензину, конечно, привозили лишнего, катаем туда-сюда. Куда деваться? Лучше пусть будет. Да. И поехали. Помаши ручкой. Таня, как рыбалка? Во. Понравилось? Серега? Отлично. Отдыхать не работать. 4 дня пролетело как мгновение. Да, ну как пару дней. Вчера приехали, не, позавчера, бог с ним. Попрощаемся и мы с вами. Рыбалка какая была, вы сами видели. Надеемся, что в следующий раз будет получше. И чтобы у вас было получше. Ездите на природу, смотрите канал Коми Рыбак. И вы всегда увидите что-нибудь да интересное. До свидания, до новых встреч. Погнали. Ну вот, наконец-то и доехали. О, Мой пятки. Давай руку. Давай. посвети. Чем посветить? Где он? Фонарик. Живой? Пока да. Давай руку. Так, не получится так. Перевали уже. Не проходит. Так, что самое интересное, надо будет завести нашего железного коня. Дай бог, чтобы он, главное, завелся. Минус 40 стоял 4 дня. Это у нас градусов. 32 градуса. Жара. Жара. Нажимаем сцепление. Нажимаем на газ. Капитально замерзла. Как-то вот так. Не сразу, но завелась. Держим сцепление, пусть греется пока на сцеплении. Если отпущу сейчас, коробка сразу даст. О, видишь, одна свечка троила. Сейчас чисто заработало. Сейчас заработала, да, свечек поменять надо. Ура, ура, ура. Молодец, моя хорошая, молодец. Умница моя, замерзла. А я тоже замерз, все теперь холодно. На, держи, будем разгружаться. Как-то вот так. Теперь перегружаемся. Выгружаемся, перегружаемся и домой. Скоро сядем за праздничный стол. Ну вот и все. Все загружено. Все сделано красиво. Спасибо Мухтару, поработал.
Нивушка молодец, не подвела. Колеса целы. Все нормально. Ну чё, рыбачки, покатили? Поехали. Ах, путь дорожка фронтовая, не страшна нам бомбежка любая, а помирать нам рановато, есть у нас еще дома дела. Так что с Божьей помощью возвращаемся домой. Скоро за праздничный стол. Слава богу, техника пока не подвела. Да, пока. Надеюсь. Мухтар отработал, Нива завелась. Но мне кажется, аккумулятор, если бы мы оставили, мы бы ее не завели, наверное, да? Навряд ли. Он бы замерз, аккумулятор просто. Представляешь, минус 43, он просто был бы 32 сейчас, в принципе, потеплело. все равно. Потеплело, да, 32 всего лишь. Он просто после 43 даже не отошел бы еще.